Здравствуй. Сегодня очень рада, что ты пришел ко мне в гости. Пришел в такой день, в день организации лесного хозяйства Якутии. В 1939 году, 14 февраля, было принято постановление Совета народных комиссаров об организации управления лесами местного значения. Ну вот, основателем лесного хозяйства, который внес очень большой вклад, у нас является Аникин Константин Георгиевич. Это заслуженный лесовод Российской Федерации, наш первый руководитель. Он один в далеком 1938 году приехал в Якутию по поручению. А почему именно его отправили? Потому что он до этого имел большой опыт работы по созданию лесхозов в Тюменской области и затем создавал лесное хозяйство на Камчатке. И вот, а так он, конечно, в царское время родился, в 1903 году, нынче, кстати, будет 120 лет ведь, 22 декабря. Закончил вначале техникум, и потом, когда его отправили в Ленинградскую лесотехническую академию, и вот успешно закончив, он поехал в Камчатку, и потом направили в Якутию. Когда сюда приехал, он первым составил фактическую характеристику лесов Якутии. Это первая его докладная записка, она у нас в музее есть. И вот и настаивал на том, чтобы создали стройную систему, организацию лесного хозяйства. Но вопрос этот, конечно, очень тяжело шел, весь 1938 год. Вот он приехал, какого числа получается? 15 октября. И вот до февраля он доказывал. При этом ему говорили: лесов у нас тут много, езжай откуда приехал, нам тут система лесного хозяйства типа не нужна, нам хватит тайги на весь наш, там на много лет. Но он упорно, проявив настойчивость, упорство, доказал, и дело сдвинулось с мертвой точки только в феврале 1939 года, и вот 14 февраля было принято вот это судьбоносное постановление наше. И, конечно, когда, во-первых, специалистов не было, он, получается, один был, и при этом он был русскоязычный. А ему нужно было набирать, людей. Вместе с ним потом чуть позже приехал Соколов Сергей Петрович, тоже заслуженный лесовод России, выпускник Ленинградской лесотехнической академии, его соратник, и они вместе с ним начали работать с нуля, создавать лесное хозяйство. Вначале им выделили дом-амбар, сказали: приспособьте под контору. В штате всего было 9 человек в то время. Но они сразу начали работу. Создали так называемые курсы лесообъездчиков, обучали людей. И тут же, сразу понимая, что нужны специалисты лесного хозяйства, он начал готовить обоснование образования Якутского лесного техникума. И до войны он, считай, провел очень огромную работу, охватил лесохозяйственным воздействием 155 миллионов, создал 5 межлесхозов, которые несколько районов объединяли. Но, к сожалению, уже они, тогда лошади покупали, технику, обучение проводили. И уже даже к концу к войне уже и доход пошел лесной, скажем, и упорядочился отпуск леса, началась организация охраны лесов от пожаров, и тут началась война. И они оба уходят на войну, что Аникин Константин Георгиевич, что Соколов Сергей Петрович, и воевали они до 1946 года. Константин Георгиевич награжден орденом Красной Звезды. Во время их отсутствия они попросили, чтобы лесное хозяйство руководил Щербаков Игорь Петрович. Наверное, слышали, да? Это доктор биологических наук. Впоследствии он после войны ушел в науку. Он у нас был директором Института биологии. Вот это здание Института биологии он строил. Но его больше считают своим ветераном наши научники, скажем так. Но тоже очень уникальный человек. И он продолжил все дело, которое начал Аникин Константин Георгиевич. И в 1942 году
произошло, вот несмотря, я все время подчеркиваю, что несмотря на военное время шло усовершенствование системы лесного хозяйства. В 1942 году были созданы райлесхозы путем разукрупнения этих 5 межрайлесхозов, и прообразы нынешних лесничеств все были созданы в 1942 году. Представляете себе, да? А ведь шла война, это было же очень тяжелое время. Затем, значит, в 1944 году, вот по тем обоснованиям, проектам, которые сделал Константин Георгиевич, Игорь Петрович добился, и открыли Якутский лесной техникум в 1944. Первый выпуск этот техникум дал в 1947 году, и можешь слайды крутить действует. Там сзади. И где 44 первые выпускники 47 года, вот там фотографии есть, 47 года, дальше листай, вот они, дальше Игорь Петрович Шишбаков, дальше. Вот первый выпуск лесного техникума. А вот это люди, которые в послевоенное время поднимали лесное хозяйство. Они все почти стали директорами лесхозов, главными лесничими лесхозов. Обратно сделали эту фотографию. И на них в основном легла вся эта нагрузка. Затем, значит, и многие из них стали потом заслуженными лесоводами. Всю жизнь проработали. И в 1944 году организовывают авиационную охрану лесов от пожаров. Создается лесоохранный район. Это в 19 году им исполнялось 75 лет. Сейчас 78 получается. И тоже я подчеркиваю, вот сейчас все время говорят, денег нету, да, на потушение лесных пожаров. И когда ко мне приходят тут с правительства, руководители Москвы, я всем говорю, вот видите, в 1944 году люди создавали, организовывали авиационную охрану лесов от пожаров, зная нашу огромную территорию. Вот. И вот с тех пор авиабаза наша начала существовать и обеспечивать вот авиационное патрулирование и так далее. Затем, значит, в 1946 году возвращается Аникин Константин Георгиевич, Соколов Сергей Петрович, и уже они начинают развивать дальше эту систему. В 1947 году уже в отрасли работало 470 человек, а в штате было, ну они постепенно набирали, штатное уже было на 700 человек с лишним. Сейчас, например, для примера я хочу сказать, в лесничествах работает 540 человек. То есть и по тем временам, в 1947 году уже началось строительство контор, кордонов, там стали приобретать эти служебные лошади, технику. И, в общем, очень большое развитие пошло в 1947 году. Затем после 1947 года, с 1953 года началось очень такое темное время, когда лесное хозяйство отдавали сельскому хозяйству, отдавали совнархозам, отдавали лесной промышленности, ну, переподчиняли, да? Но эти все реорганизации ничего прогрессивного не внесли, скажем так. Ничего прогрессивного. Дальше листай. Еще дальше листай. Вот Сергей Петрович руководил. Дальше. И в 1965 году, дальше, в 1965 году, дальше, образовывается Якутское управление лесного хозяйства и в 1966-м Министерство лесного хозяйства Якутской ССР. Первым министром лесного хозяйства был Андреев Иван Егорович. Он работал до этого в Нюрбинском районе. Вы, наверное, знаете, Андреев Иван Иванович Барбатта. Вот это он его сын. Недавно, кстати, приходил ко мне, посещал, книгу подарил. А там Нюрбинские выпустили книгу про министров, которые были выходцы с Нюрбинского района. И в 1973 году проходит знаковое событие, загальная поставка. Министром лесного хозяйства ставят Загайного Василия Павловича. Это человек, крупный руководитель. До этого он приехал сюда молодым парнем, 22 года, работал в Рожданском лесничестве, но его, как активного комсомольца, стал он секретарем райкома, потом секретарем обкома комсомола. И с 1965 до 1973 он был первым секретарем Ленского райкома партии. И в 1973 году его ставят
министром лесного хозяйства Якутской ССР. На этой должности он был до 1990 года. Заслуженный лесовод России, кавалер ордена Трудового Красного Знамени, знак почета. И вот в это время происходит максимальное развитие лесного хозяйства. В это время, когда лесное хозяйство было самостоятельным министерством, 28 лесхозов, к 90-му году уже в отрасли работает свыше 4000 человек, лесничество 2600 и в авиабазе 1500. Сейчас всего, по-моему, 1000 с чем-то работает. Вот. И строится очень много контор, кордонов, промышленных баз, цехов, там, по переработке товаров, по выпуску товаров народного потребления. Очень мощные лесхозы образуются. И повсеместно начинается еще и развитие лесоустройства, проводится учет лесного фонда. И за все эти годы все лесные наши леса Якутии были учтены, составлены карты, схемы и так далее. Ну, после 90-го года начинается период реорганизации. С 94-го года наш земляк Колесов Вячеслав Степанович становится руководителем, и руководил он до 2011 года. Ну, эти годы тоже ничего нам не принесли, то переподчиняли Министерству охраны природы, то обратно выводили, то вот, создавали российское такое управление природных ресурсов. Но реорганизаций было много. И при каждой реорганизации, естественно, у нас, как скажем, ну, терялись люди. 90-е годы было вообще страшные годы, когда годами жили даже без зарплаты. Ну, наша главная задача в те годы была как бы сохранить костяк специалистов, костяк работников. Я приехала в 1987 году. Меня как краснодипломницу оставили работать в министерстве, но я проработала 4 месяца и попросилась на первичное звено работать лесничим Ботомского лесничества, Орджоникидзевского лесхоза. Это в селе Качкадзе у нас была контора. Я там проработала лесничим, потом в контору меня перевели в Покровск. И в 1994 году я уже обратно в орган управления пришла. Управление лесного хозяйства называлось, заместителем руководителя по финансам. И с 2004 стала первым заместителем главным лесничим республики и работала до 2013 года, до выхода, как говорится, оформления пенсии. Ну, вот и я всегда говорю, вот мы с Вячеславом Степановичем руководили, ну, скажем, свыше, получается, это почти 20 лет, да, единственное то, что сохранили лесное хозяйство. И трижды добивались самостоятельности лесного хозяйства. И за эти годы ни разу не допустили ущерба ни населенным пунктам, ни объектам экономики. Ну, справлялись. Хотя годы, конечно, были очень тяжелые. И я уже, начиная с какого, получается, с 2013 года, ушла работать, и по здоровью уже было не то, ушла работать директором федерального учреждения Рослесинформ. Вот сейчас немножко о Рослесинформе. Да, это бывшая якутская лесостроительная экспедиция. Мы были созданы, наша экспедиция, в 1963 году. Задача нашего организации это было проведение лесоустройства, лесного проектирования, планирования. Сейчас мы проводим земельный учет кадастровый на землях лесного фонда. И вот с 1963 года, в этом году нам будет 60 лет. Будем справлять 60-летие нашего филиала. Мы уже выпустили историческую брошюру. Я первую ее показываю, но будем мы ее раздавать в апреле. Мы будем справлять свой 60-летний юбилей якутского лесоустройства. Ну, уже будучи, скажем, уже когда появился какой-то опыт работы и так далее, я по настоянию своей мамы, Ефремовой Веры Гаврилевны, ты же знаешь ее прекрасно, да, учительница была всю жизнь, она из-под боли до смерти начала мне говорить, почему нет ни одной книги про историю лесного хозяйства Якутии, почему она не написана, кто-то должен это начать. Вот я так думаю, тебе надо этим заняться.
Я говорила: мама, инициатива наказуемая, если я это скажу, завтра скажут, что я ответственная. Ну, я долго сопротивлялась, и вот незадолго до своей смерти, в одно прекрасное утро, она мне сказала: все, любая книга начинается с плана, пошли, открывай свой компьютер, сядем и будем писать план книги. Молодец. Вот представляешь, да? А я хотела там заняться домашними делами, какую-то утку поставила в духовку, да, или курицу, не помню. И так увлеклись мы с ней, что у нас благополучно все это сгорело в духовке. Когда запах почувствовали, пошли включать. И вот благодаря моей маме я принялась за главный труд, я считаю, своей жизни. Стала изучать историю лесного хозяйства Якутии, насколько мое время позволяло. И благодаря тому, что вот началась этой работы, я вот подняла вот имя Аникина Константина Георгиевича, никто про него, ну, уже то поколение-то ушло. И с столькими судьбами, с столькими интересными людьми познакомилась. Просто я считаю, что это было счастье мое, что я соприкоснулась вот с этой историей. Конечно, очень много было утеряно документов во всех эти реорганизации, приходилось нам и по архивам работать. Ну и в конце концов 5 лет я работала и с группой своих ребят, соратников, Никифором Трофимовичем, Артемьевой Ларисой Дожиевной, и мы выпустили в 2014 году книгу «Во благо лесов Якутии». Вот это тут, ну, наверное, уже не знаю, никто сейчас не собирается, другой истории не будет, наверное. Здесь, значит, у нас написана история лесного хозяйства Якутии, все эти реорганизации, все эти цифры, собирали уникальные фотографии. Ну и главное, мы поставили, что лесное хозяйство, если у нас материалов по всем этим не очень много, то лесное хозяйство отражается в судьбах ее лучших тружеников. И тут у нас очень большой раздел, 2 глава, как вот моя мама посоветовала, это люди, которые самые выдающиеся, заслуженные люди, которыми гордится лесное хозяйство нашей Якутии. Ну, конечно, и потом история каждого лесхоза. Здесь история наших лесных династий. И очень интересный раздел, посвященный научному развитию науки, исследователям лесов Якутии. Ну, в общем, как мама мне план книги обрисовала, в таком ракурсе мы ее и издали. Ну, сохранили имена тех людей, которые работали в начале становления лесного хозяйства, которые работали в 70-е, 80-е, 90-е годы. Но сейчас уже прошло 10 лет, и на следующий год будет 85 лет. Меня все просят как бы обновить, но это очень большой труд, не знаю, может быть, когда-нибудь там соберусь. Но мы очень гордимся тем, что у нас в отрасли работал герой Советского Союза Степанов Николай Савич, это лесник Благовещенского обхода Вилюйского лесхоза. И, значит, гордимся тем, что у нас работал герой труда, единственный герой труда Российской Федерации в лесном хозяйстве. Это наша лесничий Устинова Варвара Михайловна. Ну, герои соцтруда там были в советское время, а вот героев труда Российской Федерации из лесного хозяйства никого нету. Только из Якутии наша Варвара Михайловна, с которой мы вместе работали в Ботомском лесничестве, в Орджоникидзевском, потом в Хангаласском лесхозе. Ну и в ходе вот этой книги, конечно, собрался материал. Ну, фотографии, которые нам дарили и так далее. Все они у меня дома лежали благополучно, целыми шкафами там. И я выдвинула такую идею: давайте, ребята, создадим музей леса Якутии. Потому что это не должно быть достоянием какой-то личной библиотеки. И потом, если книги, конечно, мы выверяли каждое слово, книга очень ответственная, но музей тоже ответственный, но музей всегда это организм, который всегда двигается, всегда может развиваться, всегда может меняться, правильно? И когда-нибудь мы потом, конечно, будем расширять наш музей, но пока все равно с чего-то надо начать расширять. Ну и стали собирать наш музей, и в 2017 году мы открыли. А этому, значит, предшествовало то, что мы в 2011 году
собрались все вместе, начались вот эти многочисленные реорганизации и так далее. И лесхозы стали лесничествами. Мы собрались все лесники, работники лесничества, авиабазы, ГАУ Якутлесресурс, вот федеральные структуры, как мы, Рослесзащита, Рослесинформ, провели съезд лесоводов и создали общественную организацию Общество лесоводов Якутии. Там есть где-то общество лесоводов Якутии? И вот этим обществом лесоводов, да, у нас там членский взнос, главная цель нашего этого общества, вот это вот основание в 2011 году, и главная цель нашего общества – это формирование бережного отношения к лесу, распространять знания о лесном хозяйстве, ну и поддержка наших школьных лесничеств, ну и другие. В общем, мы занимаемся лесным просвещением. Да. Ветераны отрасли, наиболее активные ребята и так далее. Все эти наши мероприятия, которые мы проводим по лесному хозяйству, это все совместно с Министерством экологии и природопользования лесного хозяйства и с нашей общественной организацией. Что сделано за эти годы? Да? Ну, во-первых, эта книга выпущена, да. Книга выпущена была про Загайного Василия Павловича. Вот этим разные брошюры, книги про лесхозов. Затем, значит, нами был сделан сквер лесника. Подождите пока. Сквер лесника в парке культуры. Мы там поставили памятник нашему герою Советского Союза Степанову Николаю Савичу. И затем, год было 115 лет назад, поставили памятник Аникину Константину Георгиевичу, нашему основателю. Тоже в парке, да? Ну, они оба, два памятника рядом стоят. И этот вот сквер стал, постоянно 9 мая мы и цветы туда возлагаем, и День работника леса там встречаем. И постоянно вот этот сквер у нас как бы поддерживается. Затем, значит, вот создали музей, все на средства общества лесоводов. Ну, уже в рамках музея проводим вот эти все. Каждый год мы чему-то посвящаем. То год 75-летия авиабазы, то год, например, вот Аникину Константину Георгиевичу. В этом году мы провели 12-летие чествования нашего Загайного Василия Павловича. Вот, в январе, буквально недавно. И прошлый год у нас был посвящен 100-летию героя нашего Советского Союза Степанову. Открыли информационный доступ. Вот это в нашем сквере, вот этот сквер стоит у нас. Затем издали книгу на средства общества, называется «Исполненный долг». Переиздали. Есть автора Крылова Николая Александровича. И весь год занимались его перевыпуском, издали. И в сентябре месяце в рамках Дня работника леса мы провели презентацию в музее «Моя Россия». Как? Да, моя. Россия, моя. Да, так. И до этого мы в августе с музеем договорились и устроили выездную выставку музея леса Якутии нашего. То есть мы все экспонаты туда отдали, и они у себя там где-то по ноябрь месяц держали эту выставку. И презентацию вот этой книги провели в таком мультимедийном зале ихнем. Помогал нам министр культуры Андрей Савич Борисов. Он сам предложил, привлек туда театр Лонхова, институт, и вот все они нам там помогли. И очень такое интересное мероприятие мы провели в таком мультимедийном формате, современном, скажем так. Ну и весь год и в Вилюйском районе проводили мероприятия, совещания и так далее, торжественные. Вот прошлый год у нас был посвящен этому. Ну-ка, еще что в прошлом году у нас было. Вот это вот было в мультимедийном пространстве. Дальше. Еще у нас в прошлом году исполнил, у нас есть живой участник войны, тоже лесник Сунтарского лесничества, тот Степанов Прокопий Афанасьевич. В прошлом году вот чествовали его столетие. Он живой. Доставляли материалы, средства, поздравления. Дальше.
Так, обновляли вот этого нашего музея леса. Дальше. И вот еще в прошлом году у нас наш музей занял первое место по России. Ага, проводился конкурс музеев леса у нас в учреждении. И наш музей занял звание лучший музей леса. Ну, такое учреждение. Хоть небольшой, но вот мы заняли первое место. И наш один экспонат, мой портик личный, который я отдала музею, занял второе место. Я пойдем сейчас в музей, я покажу. Вот, выездная выставка была «Россия. Моя история». Вот дальше провели вот празднование Дня работника леса, чествовали ветеранов, вот этот сквер, вот эта фотография дальше. Ну и в прошлом году у нас, конечно, постоянно мы от общества лесоводов в защиту интересов лесного хозяйства выступаем. Это, во-первых, все время у нас остро стоит вопрос уровня заработной платы в лесном хозяйстве, в лесничествах, авиабазу ГАУ очень низкая заработная плата. Средний в год где-то с 35 тысяч получается. И люди вот это получают такую зарплату, работают на такой тяжелой работе. И еще вот все время идут преследования, уголовные, административные, за каждый пожар и так далее. И вот в прошлом году мы очень много пытались защитить нашего огнеборца Лукина в Черепчинском УСе. Ну, слышали, наверное, да? Дальше. Ну и в прошлом году у нас тоже случилась такая беда. У нас федеральный бюджетный авиалесохрана потерпел крушение вертолет полярных авиалиний и пострадало 16 работников. Вот им оказывали помощь. Да, и 43 работника лесного хозяйства были мобилизованы на специальную военную операцию. И вот тоже им помогали и помогаем. Вот. Ну и вот занимаемся выпуском вот всех этих книг. И в этом году планируем еще выпустить книги Верхневилюйского лесничества и Татинского лесничества. Уже оплатили. И они находятся на верстке. Вот два наших героя, которыми мы гордимся сегодня, особенно в день организации лесного хозяйства, их вспоминаем. Это Степанов Николай Савич, герой войны, и герой труда Устинова Варвара Михайловна. Здесь у нас все руководители лесного хозяйства Якутии, которые были с 1939 года. Из них вот Аникин Константин Георгиевич, Загайнов Василий Павлович, он жив. Ну, вот недавно проводили чествование. Уволился Вячеслав Степанович, они руководили по 17 лет. То есть свыше 50 лет вот эти три человека руководили лесным хозяйством из наших 84 года. Ну, проходим. Ну, проходите. Тимур. Ну, вот такой у нас большой музей. Ну, мы хотели, задача была какая? В маленьком помещении, помещение же тоже все везде проблема, да? Разместить как больше материала. Поэтому мы сделали раздвижные стенды, на которых можно размещать слоями информацию. И затем, значит, мы систему хранения сделали вот этих шкафов, чтобы в каждом хранились, ну, вот так вот, материалы и так далее. То есть, чтобы побольше материалов вместилось, ну, в небольшом, скажем, помещении. Вот этими раздвижными этими мы достигли того, что, во-первых, солнечный свет всегда для экспонатов вреден, сказали нам. Помогали нам сотрудники Краеведческого музея. Дело было для нас незнакомое. Ну и, во-вторых, значит, на них можно информацию еще менять. Вот это наш главный представитель лесная охрана, лесничий Матикен. Карта, схема распределения лесов по целевому назначению. И все этапы реорганизации лесного хозяйства. Вот здесь у нас самые главные, уникальные, вот это первое, значит, основание лесного хозяйства, вся его там и постановление Совнаркома и так далее, вот все здесь. Доклад 47 года, это первый отчет авиабазы 44 года.
и приказы 1942 года, когда вот проходили все эти реорганизации. Ну вот основатели лесного хозяйства я уже рассказывала. 2 человека, Аникин Константин Георгиевич наш и Соколов Сергей Петрович. Еще один раз вот подчеркиваю, выпуск нашего лесной техникум был организован в 1944 году, в годы войны. И вот авиабаза тоже была создана в 1944 году. 2 героя, герой Советского Союза. Вот первый памятник был установлен у нас на территории Вилюйского лесхоза. И потом уже вот у нас в сквере лесника мы сделали памятник. Это, значит, стенд, посвященный нашему герою труда Российской Федерации. Заслуженные лесоводы России, стенды. Здесь, значит, лесное хозяйство, значит, характеристики, сколько площадь, вот это наши категории земель, ну, какие зоны есть, какие учреждения и так далее. Ну, чтобы кратко рассказать, что в лесном хозяйстве. Затем, значит, стенд охраны лесов от пожаров. Вот это такой. Ну, тут все, конечно, не вместишь, это очень большой блок. Ну, кратко цифры и кратко основные виды деятельности. Это пожарно-химические зоны. Ну, этот стенд будет меняться, потому что сейчас зоны, говорят, контроля увеличили. Это парашютисты, десантник, пропаганда, противопожарные работы. Вопрос возник, да, вот по динамике площади пройденных огнем лесных пожаров. Здесь вот тут предыдущий пик был в 2014 году, да? Да. Ага. То есть, получается, потом Нет, опять... ну статистика, понимаете, статистика такая вещь, да. Раньше была вот эта территория охраняемая, начиналась там со скольки-то 10, ну там миллионов, да, потом постепенно 30, 40, 70, и максимально в советское время было 110 миллионов. А лесной фонд 255 миллионов. То есть статистика велась на 110 миллионов в советское время, да. Потом пошло в связи с сокращением численности уменьшение охраняемой зоны. Естественно, статистика стала падать, и, по-моему, я не буду врать, с 2018 года в статистику стала входить вся территория. И зонами контроля, и сохраняемой зоной, так как пошел космический мониторинг. И сейчас статистика идет на всю территорию. Поэтому вот это вот тоже такая, знаете, вещь. Но есть все равно периоды горимости и периоды негоримые. Это с чем связано? Во-первых, с тем, что у нас лиственница. 90% насаждений Якутии – это лиственница. Это 90% единственное хвойное дерево, которое дает ежегодный отпад. До 3-5 тонн хвои. Это хвоя блюкемнёк барта укуром барансатар, и создается горючий материал. И при засушливом лете все это уже готово, как пороховая бочка, сгореть. А вот это такой фактор, связанный с накоплением горючего материала. И поэтому леса Якутии всегда были подвержены пожарам. И пока у нас будет лиственница, ну, скажем, она всегда будет. Как только благоприятная вот такая среда создастся, природа сама себя регулирует. С другой стороны, лиственница не возобновляется без пожаров. Семена, вот шишки падают на этот толстый слой подстилки и до почвы не доходят. И могут после беглого низового пожара, не верхового, конечно, легкого такого, как выжигание, да, тогда вот они могут падать на землю и давать самосев. А так, естественно, возобновление очень хорошее у нас. Но вот тоже такой фактор тоже есть. И поэтому ученые наши, вот межзлотоведы, все говорят, леса Якутии все пирогенного происхождения. Что это означает? После пожарного происхождения. В основном. Вот, поэтому вот еще один раз остановлюсь. Есть очень интересный раздел науки, называется межзлотное лесоведение. И вот первые основатели межзлотного лесоведения, это Щербаков Игорь Петрович, Поздняков Лев Константинович, они у нас работали в лесном хозяйстве. Ну, Игорь Петрович возглавлял лесное хозяйство, а Лев Константинович работал в Якутском и Верхоянском районе.
И после войны он уехал, он здесь ушел в науку, и они стали создавать. Ими написаны в те года очень такие труды, основные по межлотному лесоведению. Вот. Почему здесь вот портрет Каяндера Аима Карла? Это премьер-министр Финляндии, это основатель финского лесоведения. В начале века он проходил экспедиции по реке Лени, и наша лиственница, подвид его называется лиственница Каяндер. Он изучал наши леса. Вот. Ну, лесоустройство я уже рассказала вам. Это вот первые фотографии леса. Вот какие экспедиции работали раньше. Это. Вот и вот тому, что я про лесоустройство сказала, вот посмотрите, вот эта карта уникальная Антон Антонович, который вручную нарисовал. Карта 1915 года. А в советское время рисовали вот такие карты. Ну и сейчас такие тоже. Называются планы лесонасаждений. Вот так все леса наши поделены, лесничество на лесные квартала. Вот видите, да, лесные квартала и внутри лесные выдела. Выдела, они одинаковые по своему природному, породному составу, возрасту насаждения. Вот этот план окрашен, он показывает. Вот этот цвет – это лиственница, понимаете, да? Которая более светлая – это молодняк лиственницы, где более темная расцветка – это перестойные леса. Лес проходит 5 стадий. Молодняки, средневозрастные, преспевающие, спелые и перестойные. Ну, как мы. Детсад, школа, там, старики, юность. И когда он становится спелым и перестойным, тогда он начинает сам себя тоже. Ну, как мы, старики, умираем, он подвержен гниению, болезням всяким и так далее. И поэтому вот сейчас я, например, как специалист лесного хозяйства, считаю, что наша беда, то, что мы не можем эти спелые перестойные леса вовремя использовать. Ну, не то, что, вырубка тоже надо тут надо все нюансы смотреть, и почвенные, и все. Но, с другой стороны, ихнее увеличение этого количества, да, а сейчас их очень много у нас, Якутии, по процентам, свыше 40%, по-моему, это может быть другой экологической катастрофой. Понимаете? Ну, это как бы старение получается. Да? Может быть, эти пожары крупные сейчас регулируют это. Мы же не знаем, это нужно все. Чтобы наши вот ученые, лесоводы больше вот это вот изучали. Таких в последнее время вот всех процессов таких больших исследований, по-моему, не проводятся. Ну, как-то маленькими, локальными, большими. Вот здесь вот у нас это образец квартального столба. Вот на пересечении вот этих лесных кварталов должны стоять лесные, вот этот квартальный столб называется. Каждый квартал пронумерован, каждый выдел пронумерован, каждому выделу идет таксационное описание. Порода, возраст, бонитет, полнота и так далее. Вот это образец квартального столба. Ну, сейчас вот тоже мало их устанавливают, а раньше в советское время это было требование. Вот меч Колесова. Знаете, что такое? Нет. Это для посадки деревьев. Это старинный, сейчас более современный. Вот так. Ой, тяжелый. Подними-ка. Ну, в молодости, вот я когда студентка была, мы очень, и сейчас сажают. Вот так вот втыкаешь один раз, потом саженец и отодвигаешь вот так. Туда саженец, потом следующую дырку делаешь, и вот так вот воздух снизу вот так вот придавливаешь и закрываешь. Ну, как баллонками. Меч Колесовой. Меч Колесова. Ничего себе. И сейчас пользуются стероскопы. Это для дешифрирования снимков, чтобы деревья смотреть. Это все у нас раньше старинные предметы пожаротушения. Воздуходувки, зажигательные аппараты. Ну, радиостанциями пользовались, гидроклин, там, лопата, главный инструмент. Вообще, тушение пожаров, самое главное, это у нас в Якутии сделать минполосу. Значит, нужны трактора, плуги проходимые. И оттуда проводить ужик. Это парашютист, манекен, это десантник. Чем отличается парашютист от десантника? Парашютист на парашюте прыгает на место пожара и потом начинает вручную той же лопатой копать минполосу.
Десантники спускаются на спусковых устройствах с вертолета. Эти самолеты, эти с вертолета. Ага, но у них главный инструмент все равно вот остается. Лопата. Да. Ну, еще сейчас вот взрывной метод. Раньше в советское время очень взрывной метод использовали. Взрывчатку накладывали и взрывали, и тогда мин-полоса образовывалась. И оттуда уже проводили поджиг зажигательный. Вот здесь приборы лесоустройства, которые мы используем. Ну и, конечно, это геодезические, там линейки, стироскопы, вот, высотомер, полнотомеры. Вот это вот у нас возрастной бурак называется. Это в дерево, да? Да, это в дерево одевается. И это. И вбуривается. И потом вот этой штукой достаем слои годичные, а на месте, и считаем каждое годичное кольцо. Каждое годичное кольцо, оно соответствует одному году. Это при отводе делян и так далее используемые. Раньше вот клеймо лесничего было. Ну, в те времена использовали. Конечно, пользовались и арифмометрами, подсчеты вели. Бусоль, это чтобы направление все делать. Ножницы для сбора полотнянки. Вот такие вот приборы. Ну, удостоверения вот старинные. Вот это я молодая. Лесничий Ботомского лесничества. Ну, те 88-й год. Вот у нас работал знаменитый народный мастер. Бандероста. Нет, Владимир Иванович Савинов. Мирбинский. Им его несколько книг написано. Он заслуженный лесовод России, был директором Мирбинского лесхоза. Вот здесь некоторые его изделия есть. Эйбирь, вот эти. Мотарчик, это вот его изделия. У нас работал Тарантаев Гурий Иванович, лесником народной селики. Мы тоже вот часто выставку проводили. Позапрошлом году, по-моему, это было. Всю жизнь проработал лесником. Вот. Дальше. Тут образцы древесины. Ну, тут вот книга Гурия Ивановича, это материалы, которые его дочь давали. Ну, основное, вот видите, это лиственница. Сколько лет? 320 лет. Это каждое годичное кольцо надо считать. Ну, здесь вот выпущенные книги про героя труда. Это вот наша основная книга про историю лесного хозяйства. Памятные медали. Инструкция устройства царских времен казенных лесов. Здесь у нас все издания, которые мы выпускали, брошюры про наших лесостроителей, про лесное хозяйство по различным датам. Здесь у нас вот есть труды. Вот это очень хорошая книга. «Лесные пожары Якутии» влияние Щербакова Игоря Петровича. Я всегда им советую, хотя она с тех годов, 79-х. Один раз почитайте, и поймете про пожары. Вот. И здесь книги, которые выпускали наши, ну, эти, лесничество и так далее. В этом году. Так, ну вот в прошлом году я говорила, мы выпустили, переиздали книгу про героя нашего Советского Союза. Наш этот музей занял первое место. Это труды называется. А лесной кортик это что такое? Лесной кортик это, откройте. Лесной кортик это раньше, нижний, кажется, извини, достань. Лесной кортик это в царское время работники лесного хозяйства приравнивались как бы военным. И вот эта должность лесничий, они имели, именно лесничие имели кортик. Это кортик у нас образца 1908 года, не? 6 года. 6 года. Вот, а этот кортик, его у нас сейчас как памятный вручают только тем людям, которые работали лесничими. Это я... И мне вот его вручили, называется «За лесное просвещение». Ну, уже как наградной он пошел.
Слушай, здорово. Ага. Ну, вот так вот. Ага. Ну, спасибо большое. Ну, вот Очень мы хотели интересно. большую, вот, сам дизайн, вот видите, да? Мы хотели вот зелень, да, безбрежная тайга. Угу. Внизу вот деревья, да, и переходящее в небо. Ну да. Да. Ага. Ну, все остальные приборы, все это. Очень много посещают школьники, посещают, значит, студенты. Ну, обучаем в сельхозакадемии наши специалисты специальность лесоустройства, ведение специальность. Затем, значит, посещают, значит, все гости, которые приезжают в Якутию. Мы кратко рассказываем историю лесного хозяйства, Федеральное агентство лесного хозяйства, с правительства часто тоже приходит. Я всегда прошу, чтобы хотя бы могли иметь какое-то первоначальное, ну, скажем, представление о лесном хозяйстве. Ага. Ясно. Ну, большое спасибо. Ну, какая у меня мечта? Мечта моя, чтобы, конечно, лесное хозяйство, вот в день организации лесного хозяйства, моя мечта, чтобы так же, как и в 70-80-е годы, у нас было Министерство лесного хозяйства Республики Якутская ССР, была Республика Саха-Якутия, чтобы это была мощная, развитая структура. Это одна мечта. Вторая, значит, увеличение заработной платы. Очень низкая заработная плата у нас лесничество в авиабазе, ГАУ Якут лесресурсы. Ну и третья такая мечта, что когда-нибудь, чтобы было отдельное здание нашего музея леса Якутии, чтобы там были залы, мы могли бы там лесная фауна, лесная флора, например, да, ну, больше собрать какие-то, ну, отдельно раздел тушения лесных пожаров, отдельно лесоустройство там, ну, из нескольких залов. Не знаю, может, когда-то воплотиться. Такие музеи есть в Томске, большой музей, у них отдельное здание, в Красноярске отдельный музей есть. Ну, вот так вот. Ну, ясно. Ну, живем, работаем. Ну, очень интересно. Еще раз большое спасибо. Большое спасибо. С праздником вас поздравляю еще раз. Ну и, конечно, чтобы все было всем работникам лесного хозяйства счастья, благополучия и всегда работать плодотворно во благо лесов Якутии. Спасибо.